Правда, с комстотарскими филологами я тоже выдержал немалый бой, потому что слово возвращение в комстатарском языке есть. Оно появилось в начале 90-х годов, звучит оно как авдет. Но до этого, когда мы жили в, в депортации, говоря о том, что вот мы вернемся. Да, всегда произносился вспыс кайтармас. Ну, кайт корень слова. Это вернуть, возвращаюсь. Больше, э, возв «возвратиться». В «Возвратиться», да. Но. Основным посылом для меня явилось, явились другие факты. Хайтарма это основной крымско-татарский танец. Ну, наверное, все вы видели танец, вертящийся дервишей. Да, с широкими юбками, с шапками, с высокой тулью, когда правая рука подня... поднята ладонью вверх к небу, левая опущена к земле. Это некий медитативный танец суфиев, означающий не что иное, как единение неба, человека и земли. Потом, со временем, он трансформировался вот в такой вот парный танец. Единственным очагом культуры, который был у крымских татар во времена депортации, был ансамбль народного танца и песни с названием «Хайтерма», название которому дал мой дядя, которого нет, к сожалению, художественным руководителем, которого он был э, с конца 50-х годов. Э, то есть для меня очень много сошлось в этом. И вот это круговое движение основное, движение по кругу и в танце дервишей, и, собственно говоря, в нашем народном танце «Хайтерма», это цикличность точки возврата в жизнь. Ну вот, собственно, явилась обоснованием для того, чтобы назвать наш фильм «Хайтарма». То есть, если найдется хоть один мужчина или один мальчик и одна девочка крымская татарка, которая станцует танец «Возвращения», наш народ будет жить. Им не дозволяли жить в областных центрах радянского Союза, тому не Забайкалье. Мелитополь свои своїми на сегодня, майже 3 тысячами крымских татар зустрічав Хайтарму значно раньше за нас. И когда я первый раз просматривала в прошлом году на Мель... в Мелитополе, когда была любезно приглашена Рифатом Чубаровым, я на фильм посмотрела с чисто бытийской стороны, через призму трагедии крымско-татарской семьи его молодых героев, участников Великой Отечественной войны, сегодня же, в наши дни, этот фильм приобрел совершенно другую окраску. Он настолько сегодня актуален, и, на мой взгляд, этот фильм должен просмотреть каждый украинец любой национальности. Отже, сегодня у программы «Я и це» «Це» – Хайтерма. «Я» – украинец… Кожної національності. Нам, українцям різних національностей Запоріжжя. Яким кортіло побачити це. За тиждень до 70-х роковин цинічної спецоперації, здійсненої нелюдами над цілим народом, хай тарму привіз сам режисер-постановник та виконавець головної ролі Ахтем Сейтаблаєв. Поэтому зараз про людские мрии и его в том числе. Ресурс, наверное, не то слово, не могу другого подобрать. Ну, наверное, самое большое богатство это люди, которые живут в нашей стране. Потому что они гораздо мудрее, чем, к сожалению, чем многие политики, и гораздо отзывчивее и, и стратегические, но ну, то, что называется, как бы принято называть, человековедением. Вот в этом, в этом смысле стратегически гораздо, гораздо острее, гораздо точнее. И чувствуют, к сожалению, вот и эти драматические ситуации, и трагические порой события, которые происходят, к сожалению, и сегодня, и, и наверное, будут еще происходить. Вот, поэтому для меня очень важно. И важно и мнение зрителя после фильма, и важно и ответственно представлять, потому что, ну, так случилось, что это первый фильм у крымских татар. Ну, так получилось, что у нас не было собственного кинематографа по многим объективным и необъективным причинам. Два года тому назад моя мечта о том, что... Да, собственно, мечта каждого крымского татарина о том, что у нас должно появиться свое кино, нашла поддержку... У у бизнесмена крымско-татарского происхождения, у московского бизнесмена, у Ленура Ислямова. У него также была мечта о том, чтобы появился фильм. Про команду хочу сказать, что я всегда это повторяю, но не считаю это зазорным, а наоборот считаю это правильным всегда про это говорить. Для меня вот состав нашей съемочной группы это такая, ну что ли, такая модель идеального человеческого общежития, потому что у нас всего-то было четыре крымских татарина в съемочной группе. Собственно, я, художник-постановщик, один из двух композиторов и кастинг-директор по актерам в городе Бахчисарае. Все остальные это были украинцы, русские, евреи, греки, армяне. И еще раз появилась возможность убедиться, что кино — это территория созидания. Навіть коли головні події фільму про руйнування і знищення, перших дитинно теплих дотиків, кроків миру цією вимоченою великою війною страждальною землею Криму. в доме есть? Султан! Куда? А он стоит? Согласно приказу, все лица татарской национальности объявляются изменниками рода. Что? Я изменник! У меня сын-предатель! Предателя? Сын может быть только предатель. Что ты сказал? Ты на кого руку понял? Падать, татарская! Моя мама 38-го года, да, вот там мой дядя, которого, к сожалению, уже нет, он 26-го года рождения был. Советский Союз у них вот, по, по их рассказам ассоциировался ну, с чем? Ну, с пионерией, да, с тем, что э, куда-то ходили воодушевленно э, и что-то скандировали и плакали в день смерти Сталина. Вот мой дядя, э, один из э, моих дедиев, э, которым я прихожусь, которым еще мой отец приходился внучатым племянником, а я так получается э, Внук, что ли? Да, он э, герой войны, не герой скажу, он ну, инвалид войны, всю войну прошел. Э, он когда в, в начале 80-х годов получил Запорожец от э, э, как инвалид вот, на ручном управлении. Первым делом, что он сделал, он повесил на заднее лобовое стекло. Вот такой портрет Сталина парадном мундире, с орденами. А мой отец, который к тому времени уже отсидел, сказал ему, дядь, ну что ты делаешь, он же нас депортировал. Ну, там был такой отборный русский мат со стороны дяди моему отцу, что мой отец ничего не понимает, что Сталин ничего не знал. Если бы он знал, он бы, он бы этого не допустил. А это были уже, извините, начало 80-х годов. Вот, поэтому мне кажется, что Детство они вспоминали, вот как я свое вспоминаю. У меня было счастливое детство, по большому счету. Я не, бы, были эпизоды, когда э, там, в школе разок сказали мне и моим одноклассникам. Ну, у нас большие классы были. Где-то по 36 человек, там иногда по 40. Вот, в классе там около 20 крымских татар, там человек 10 поволжских немцев. Ну, понимаете, контингент, да? Дальневосточные корейцы, там 2-3 узбека. Э, школа рус русскоязычная была вот и когда тебе в пятом классе там учитель истории дойдя до эпизода освобождения крыма говорит что э, крым бы освободили с гораздо меньшими человеческими и воинскими потерями если бы не повальное предательство крымских татар ну даже для ребенка это вот Но мы тогда возмутились конечно сильно были выгнаны из класса да, Сказали, чтобы на следующий день пришли с родителями, родители пришли. Больше он не преподавал. Но ну, историю не преподавал. Нет, никто, в смысле, никаких не было, ни методов физического воздействия просто, но был очень большой скандал, на самом деле. В Янгюле было в населении где-то порядка 150 тысяч, вот из них там 1050 это были крымские татары. Ну и вы же сами знаете, да, по закону физики, чем сильнее давление, тем уродливее сопротивление. Вот, и... Поэтому, ну, я же ну, говорил давно, что было достаточно обостренное чувство справедливости, и когда выходили на совместные какие-то, вот, ну, например, на митинг, посвященный 18 мая, выходили не только крымские татары, выходили и немцы, выходили и корейцы. Там, ну, знаете, не знаете, 18 мая 1944 года депортировали крымских татар, ровно через полтора месяца из Крыма же депортировали греков, армян и болгар. Окей, если мы предатели, а никто. Поэтому, ну, очень много, ну, и вообще вы же знаете, что за время существования Советского Союза было депортировано 49 народов. 41 частично, а 8 тотально. Поэтому, ну, для меня, я когда занимался этим вопросом, ну, э, видимо, в консерватории было что-то не в порядке. Я имею в виду в государство устройстве, что э, почему-то это государство вынуждено было, я не знаю, опираясь на какие там... Выгоды геополитические, стратегические, я уж не знаю, уничтожать свой, свой народ. Зачем? Сына, а Крымские татары! Предатели советской народе! Через 15 минут! Начнется а погрузка его! по машину. Бабка, Я же сказал! На сборе 15 минут! Приказы конвоя выполнять! И беспрекословно. Шаг вправо, шаг влево. Конвой стреляет без предупреждения. Ты мягко снимаешь. На самом деле все было не так. Да, было и такое, что говорили, что было гораздо жестче все. Вот были очень отчаянные люди, которые говорили во время съемочных съемок, что чего мы стоим, давайте там, сейчас мы пойдем и наваляем им. <laughs> да, я был вынужден попросить своего друга Диму Сужикова, что он при очередном там, дубле выстрелил из ТТ поверх голов. Ну, понятно, холостые патроны. Вот, и наступила тишина, конечно. И потом пожилой э, мужчина подошел, сказал, что ты, сынок, извини, мы поняли. Страшно. На самом деле страшно, конечно. Но их мужество в том, что они умеют это победить. Умеют победить страх. Мустафа Джимилев, он э, из того же города, из которого и мы, из города Янгюль. Этот город был специально построен, э, собственно говоря, депортированными крымскими татарами, поволжскими немцами, дальневосточными корейцами и языка на вольном поселении. То есть контингент был у нас такой достаточно особенный в городе. Э, ну, за слова надо было отвечать очень жестко, потому что у мальчишек было такое, ну, что ли, видимо от родителей не только у комсомольцев я вообще говорю у, у, у всех достаточно обостренное чувство справедливости иногда, наверное, зашкаливающее, вот, но тем не менее вот и Мустафа Джамилев как раз из нашего города он очень часто был в нашем доме я помню его с детства еще там закончил среднюю школу у меня собственно вот и детство 72 по 89 год вот, ровно закончилось в Узбекистане я закончил десятилетку и через 11 дней после того, как отгуляли выпускной вечер, я прилетел в Крым. Прилетел в Крым, это было жуткое разочарование, конечно, потому что по рассказам родителей там, ну представлялось, что это везде море, что это везде пальмы, что это везде там люди в белых одеждах, палку воткнешь в любом месте, тут же там вырастают все что угодно. Но родители несколько, как бы понятно гипертрофировали, да представления о Крыме. Они сами были в Крыму два раза за время существования Советского Союза, но нам не разрешено было селиться в Крыму, приезжать там вот после где-то 72-73 года, можно было там на две недели отдохнуть и уехать скажем так, меня когда-то вылечили там же в Крыму, я этого не помню, абсолютно не был годик, у меня, кажется было там двустороннее воспаление легких, и меня в годовом, в годовом возрасте привезли там на три месяца в Крым, и вот там, собственно говоря, я вылечился. Вот, а когда прилетел в Симферополь, это было жуткое разочарование, потому что я улетал из большого международного ташкентского аэропорта, тогда уже прилетел в Маун, сейчас небольшой этот симферопольский аэропорт, а тогда это был вообще, ну, такой какой-то очень невнятное Здание, пальм нет, моря нет, людей в белом нет, <с> ничего нет. Вот. Через три дня меня уже, а мои родственники живут одни из моих родственников у меня у нас вообще очень большой род, ну так, если говорить до троюродных, ну так я примерно знаю человек там 300-350 тех, которых так в лицо знаю, но многих уже не знаю, потому что ну, дети растут и не уверен, что троюродную какую-нибудь племянницу я там узнаю сейчас на улице, потому что ну, 10 лет живу в Киеве. Вот, но через три дня, когда меня повезли уже в сторону Бахчисарая, а тогда там был очень такой мощный и действующий эфиромасличный завод, и вокруг Бахчисарая росли и поля лаванды, и чайная роза, и это был неимоверный, конечно, запах при въезде в Бахчисарай, запах лаванды, вот у меня вот моя родина пахнет лавандой, потому что это было первое такое вот ощущение от родины, и когда уже повезли за Бахчисарай, в сторону Куйбышева, нынешнего это Албат по татарски, ближе к каньону. Вот когда ты видишь горы, когда ты видишь вот такой Крым, ты понимаешь, что оказывается все было правда, что то, что мама с папой рассказывали, это была правда. Вот, вот такое было знакомство у меня с родиной. Судя по тому, что происходит, ну допустить можно все, не дай бог, конечно. Ну я бы просто я, я очень этого не хочу. Я вообще пацифист. Вот. И крымские татары тоже не кровожадные. Но я про это говорил, говорю и буду говорить. Я не советую этого делать. Сейчас не 1944 год. Мы реально понимаем, у нас нет оружия в таком количестве. И поверьте мне, если бы оно было в те три дня с 20, что февраля по 27, то, может быть, Крым, сейчас бы, сейчас бы мы не говорили про то, что Крым де-факто в Российской Федерации. Я не жалуюсь на центральную власть в Киеве, да? собственно говоря, так же мало, как Крыму, никому. Не уделялось внимания. Да, ни Запорожской области, ни, ни, ни Пропетровской, ни Западной Украины, никому. Кто бы ни приходил да, за эти 23 года. К сожалению, но это так. А, все же думаю, что депортация подобно таковой, какая была в 1944 году, не будет по многим причинам. А, как это ни странно, потому что есть интернет. да, Потому что очень сразу весь мир узнает про то, что это происходит. Да? И мне так кажется, что будет избран другой путь. Вот приметы этих, ну, этого пути сейчас и наблюдаются в Крыму. Изнутри располовинить крымских татар, да, как бы давая одним преференции, а других загоняя в угол. Но я верю в то, что, понимаете, нас, нас не так много, и у нас очень большой, к сожалению, опыт, и негативный, и опыт ну, вот, жизни в депортации. У нас нет другого выхода, как э, быть едиными. Всегда есть люди, которые, ну, другого мнения, скажем, да. Но большая часть, э, я думаю да я уверен, я знаю просто про это, себя видят вот в системе координат, что Крым это Украина. Поэтому, наверное, не дай бог, будут делать все то для того, чтобы выдавливать, скажем, несогласных, да, с той ситуацией, которая сейчас есть в Крыму, на примере Мустафы Джемилева, которому не предъявлено официально ни одного обвинения, кроме устного. Ни одного запрета, кроме устного. Я понимаю, что это, ну, что это провокация специально сделанная по его непущению в Крым. Ну, надеюсь, что ответил на этот вопрос. С одной стороны, я очень верю, что этого не будет. С другой стороны, я просто ну, не хочу этого и ну, я, просто не, я просто не советую это делать. Спасибо, это, это, тогда, тогда мужчин практически не было в домах, а сейчас нас есть. Она по машине до аэродрома дотянул, С развороченным фюзеляжем, перебитым тягами. Такая вообще летать и должна. она а долетела. Но с одной стороны, это, конечно, наглость была актерская. Потому что... Ну, история Мидхана знает каждый, каждый крымский татарский, крымско татарский мальчишка. Ну, для нас он там и Уильям Волос своеобразный, да, и Робин Гуд, и, и так далее. Поэтому мы все знаем его историю с самого детства. И, конечно, там и в детстве там игрались, там, кто из нас будет <laughs> Амитханом, там, в войнушке, когда игрались. Я не исключение. Вот. А если говорить по-честному, я же прекрасно понимал, что Человек, который будет играть эту роль, если, не дай бог, что-то будет не так, самые большие шишки получит он. Кого мне подставлять? Друга? Кого? Я потому и брал на съемочную площадку детей своих, и чтобы снимались они и также стояли под дождем, потому что, ну, по многим причинам. Потому что тогда я имел право держать других по 7 часов под дождем. Вот, поэтому тут сошлось все. Желание, наглость. Вот, ну и, достаточно прагматичный расчет. Мне, с одной стороны, было и легче, у меня замечательная команда. Правда, замечательная команда. У нас оператор-постановщик, лауреат «Золотой парень в ветви» Володя Иванов. Причем при том, что он достаточно молодой парень, ему 28 лет. они большие профессионалы, и, я знал, что при малейшей там какой-то вот, скажем, несоответствии, представлению моей съемочной группе, группы о том, как должно быть, на каком уровне это сделано, они мне обязательно про это скажут. И в том числе, когда я нахожусь в кадре. Поэтому с этой точки зрения я был спокоен. Но ну и потом э, режиссерские заботы оставляли мало времени задумываться там о своей несчастной актерской судьбе. Нормально. Ну как же без этого, конечно. Да, там летчики говорят, что неправильно летаю. Там мастера восточных единоборств говорят, что неправильно дерусь. Там старики говорят, что мало показал крови. Вот. Женщины, что да, женщины говорят, что очень маленькая, невнятная любовная линия. Надо было дальше продлить. Даже, ну так, да. От всех понемногу. Да, от всех понемногу. Консулы говорят, что вообще перевираем историю Второй мировой войны. Так что, ну, так хватает, по большому счету. В сиф... в сиф... <св...> <св...> Для меня самое главное, на самом деле, что если у меня есть замечательный товарищ, вот, один журналист, который после просмотра фильма написал мне в Фейсбуке, Ти знаєш, що він мені подобається, але є питання. Я йому написав папроси, це добре, безразлічь плохо. Питань селенна сила. Хіба ще дужча розчуленість, вдячність і зворушеність завадили запоріжцям різних національностей, їх всі оформити і поставити. Байдужосте катма. Ані краплині не знайшлося місця в глядацькій залі і потім у фоє. Аристотель казав про катарсис з давньогрецької підняття, очищення. Ми додамо сучасно-українське українське мир, любов і хайтарму повернення. Дякую вам большое за те, що ви знайшли время і так тепло прийняли фільм. Слава Україні! На численне прохання за турістів різних національностей. Хай тарму можна буде побачити у малій залі кінотеатру Довженка з 15 по 21 травня.